Вашему вниманию представляем одно из самых древнейших орудий земледелия – барана. Бороны бывают разные зубы, в данном варианте это зубово пружина. Основные преимущества данной бараны – классное транспортное положение. То есть 15-метровая барана 3,60, 18,21 метр и 24 за захватом 4,20. То есть хорошее транспортное, быстрое перемещение. Раскладывание буквально там займає до Зає борона назад разъезжаются колесики гидроцилиндром опускается и вона готова в бой но для этого надо сделать предварительную регулировку то есть преимущество в ней есть возможность регулировки глубины обработки то есть изменение угла атаки мы можем сделать глубину обработки от сантиметра до 9 Приміняти применять можно борону для заделки минеральных удобрений, вычесывания озимых, заделки гербицидов, для раннего весеннего оборонования, для до сходового и по сходового боронования. То есть благодаря применению, если у вас поля, благодаря применению всей обороны,